25 лютого у актовій залі Центральної міської лікарні пройшов прийом громадян лікарями Нікопольського кабінету Діабетична стопа. Комплексне обстежування водночас провели терапевт, судинний хірург, невропатолог, ендокринолог. На сьогодні цукровий діабет є одним з найбільш поширених серед неінфекційних захворювань. Кількість хворих зростає у геометричній прогресії. А сама патологія характеризується високим ризиком виникнення ускладнень. Саме для зменшення цих ускладнень і своєчасної допомоги були створені кабінети діабетичної стопи. Кабінет діабетичної стопи працює в Нікополі більше 12 років. В составі підприємства Нікатонус ми працюємо з 2005 року. Мы входим в состав тех кабинетов, которые объединяются в Украине. Их 28 кабинетов на сегодняшний день. Два центра, как я вот ранее говорил уже в интервью. Это город Никополь, медицинский центр, и центр диабетической стопы, город Донецк. Буквально недавно мы были с коллегой на совещании, конференция проводилась, а мы делали доклад по тем достижениям, которые мы достигли уже в городе Никополе. Для того, чтобы более приблизить ту помощь пациентам с сахарным диабетом, мы вот и решили делать такие выездные осмотры пациентов, что даст нам возможность и пациентов посмотреть, а пациентам остаться не безучастны в своей, вот, в своей проблеме. Они должны на сегодняшний день дать нам возможность не только посмотреть их, но и дать им совет. А они уже от себя дадут, какие, дадут нам вопросы те, которые их интересуют. Не просто вот как бы в газете прочитал, а некому вопрос задать. А вот непосредственно с доктором можно побеседовать. Вот у него такая проблема, а куда ему обратиться дальше, а что ему дальше делать, а где ему обследоваться более углубленно, а нужно ли ему это обследование. Или можно просто обратиться к эндокринологу и выполнить те рекомендации, которыми можно пользоваться. Если сахара приводится в порядок у пациентов с сахарным диабетом, то это одно лечение. Если же она не подается коррекции, значит, надо со специалистом коррегировать эти сахара. Проблема возникла со стопой. Кератоз нарос, нарос на, на, на на, топтыши, на пяточках, на стопах. Куда обратиться? Обращаемся сразу в кабинеты диабетической стопы. Город Никополь, он охватывает э, обслуживанием целый регион, почти 300 тысяч населения. Пациенты не могут доехать к нам. Хоть в кабинетах диабетической стопы принимаются пациенты с сахарным диабетом бесплатно. То есть это тоже очень важно. такие зробити такі Не только в Марганце будут такие выездные, такі виїздні а больше сказати можна прийоми. Да, виїздний кабінет Дніпетівської стопы. Існують статистичні дані, що більше ніж 260 мільйонів людей у всьому світі страждають на цукровий діабет, а 3 мільйони не знають про наявність хвороби. З них 20% дізнаються про це лише під час гангрени або ампутації кінцівок. Ну, як правило, пацієнти з сахарним дібетом теро. типа, они выявляются впервые на приеме у хирурга в поликлинике. Как они приходят? Они приходят с нагнительным процессом в области нижней конечности на стопе. Кто-то получил рану, и рана долго не заживает, рана гноится. Гнойники все, они способствуют как проявление сахарного диабета, царапины длительно не заживающие на ногах, кератозное разрастание ногтевых пластинок, грибковые поражения, как в народе говорят, грибок поразил сосудистые какие-то заболевания, боли в ногах есть у людей. А если человек не чувствует, а не менее, да, у него ног вообще чувствительность потеряна при сахарном 9, он болеет уже года 3-4, сахара высокие, а он не обращает на это внимания. Он наступил на кнопку и ходит с этой кнопкой неделю. И вот с такой кнопочкой через неделю он попадает уже к хирургу с обширной гнойной раной. Также попадают пациенты с ожогами. Когда ноги мерзнут, они к батарее приставили, держат возле батареи, и ожог появляется на батарее. Такие, с такими ожогами тоже не появляется. Поэтому, как правило, люди попадают уже с осложнениями. А что же делать те, которые не хотели бы с этими осложнениями попасть? Вот. Они должны знать, что раньше у нас в Советском Союзе да, мы проводили диспансеризацию. Раз в полгода сдавался анализ, общий анализ крови, мочи. Сахар крови мы делали, флюорографию делали. Вот сахар крови нужно хотя бы раз в полгода. Но надо на это внимание обратить, сдать нужно. А если произойдет немножечко другие жалобы какие-то у человека появляются, сухость во рту, обильное питье, жажда. Вот больше всего у беспокоит жажда. Почему жажда? Ну можно в кавычках сказать растворяет сахар, да, водой. Обильно, много, много пить и напиться не может тоже нужно обращаться сначала к семейному врачу, а потом уже к эндокринологу. Но сдать сахар крови надо для профилактики, это нужно. Потому что в век вот этой вот урбанизации нашей жизни, нервозности, психогенной обстановки, сахар ведь возникает не только от переедания неправильного питания, он может возникнуть и при психических, психоневрологических таких состояниях. Это тоже может срыв быть. И такие заболевания могут появляться у пациентов, которые часто подвержены стрессу. Специалисты кабинета Діабетична стопа» будут проводить прием у марганці раз на месяц и допоможут всем бажаючим краще стежити за своим здоровьем. Сахарный диабет – это образ жизни. Если пациент выполняет те рекомендации, которые дают ему специалисты, болізні не будет.